Добрый вечер, дорогие ковдарчата! Снова с вами эти старые сказки. Сегодня мы с вами посмотрим диафильм, который называется «Про слона, про костер и про белую уточку». Внимание на экран. Сказка про слона, про костер и про белую уточку. На столе лежала книжка с картинками. Луна заглянула в окно и увидела на первой странице тигра. «Какой ты худой!» — сказала Луна. «Рррр!» — ответил тигр. «Я голодный!» «А чего бы тебе хотелось?» «Сказку!» — сказал тигр. «Сказку?» — удивилась Луна. «Только хорошую, от них я толстею. Вот так!» И тигр стал расти на глазах. «Посмотри в окно!» — сказала Луна. «В доме напротив живет писатель. Он умеет придумывать очень хорошие сказки. Я познакомлю тебя с писателем». «Привет, тигр!» — сказал писатель. «Рррр!» — ответил тигр. «Ой, разве умные тигры так здороваются?» «Рррр! А я голодный!» «Ну, вот тебе косточки с мясом». «Рррр! Не люблю я мясо. Я люблю сказки, хорошие сказки. От плохих я умираю». Вот так. И тигр лег лапами вверх. «Вот чудеса. Про кого же рассказать тебе сказку?» «Про тигра. А про слона можно?» «Можно. Так слушай. Про слона, про костер и про белую уточку. Жил-был на свете слон. Очень большой, не очень красивый, но очень добрый. Звали его Лони. Однажды он пошел гулять и пришел к пылающему костру. Возле костра грелась белая уточка. Ее звали Миранда. А рядом был пруд. Уточкин пруд. Лони остановился, чтобы полюбоваться на костер и на белую уточку, и на отражение их в воде. Вдруг набежала тучка. Стал накрапывать дождь. Всхлипнул костер. «Если дождь разойдется, я погиб». «Не унывай, дружище», — сказал Лони, и подул на костер. Костер чуть разгорелся и повеселел. Но дождь все лил, и Лони попросил Миранду полететь к тучке и сказать ей, чтобы она уплыла подальше, иначе дождик совсем зальет костер. «Ох, простите, пожалуйста», — сказала тучка Миранде, — «а я и не подумала. Это я тебя хотела полить дождем, ведь утки больше всего на свете любят плескаться в воде». «Спасибо», — сказала Миранда и полетела назад, а тучка понеслась в другую сторону. Не жалея сил, Лони дул и дул на костер, и костер запылал ярче прежнего. Но теперь Миранда загрустила. Она так любила дождь. Все утки любят воду. Тогда Лони опустил хобот в пруд, набрал воды и обдал уточку дождем. Нет, не дождем, настоящим ливнем. То-то была радость. Миранда захлопала крыльями от удовольствия. Но вот настало время возвращаться домой. Лони сказал «до свидания» и пошел. Миранда долго смотрела ему вслед. И ей казалось, что он становится все меньше и меньше. Наконец Лони совсем исчез из глаз. Тогда Миранда спрятала голову под крыло и заснула. Ей приснился Лони, такой большой, не очень красивый, но очень добрый. «Все? Конец?» — спросил тигр. «Этой сказки конец», — сказал писатель. «Тогда я лягу спать», — сказал тигр. «Вот здесь, в углу кадра, где буквы не мешают». И тигр свернулся калачиком в углу кадра.
но один глаз у него был открыт. «Одним глазом я не сплю», — сказал тигр писателю, «поэтому расскажи мне еще сказку». «Про кого?» — спросил писатель. «Про тигра». «Опять про тигра? Это скучно. Лучше про львов. Про Грозного и Тихого». «Вот смотри, я нарисовал их портрет». «Ой, а они не кусаются?» — испугался тигр. «Что ты? Это очень умные львы. Тогда давай рассказывай». «Хорошо, расскажу, но только в другой раз, а то ты и так стал вон какой толстый». Ребята, просите своих родителей, чтобы они на ночь читали вам добрые сказки, и тогда вам приснятся только добрые сны. Ну а сейчас, те, кто еще не почистил зубки, бегите и чистите, ложитесь спать, приятных вам сновидений и спокойной вам всем ночи.